Аэрофлот бонус. Также Альянса SkyTeam за постоянство в выборе групп компании Аэрофлот. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, my name is Alexandria and I'm the chief flight attendant. We welcome you on board Airbus A320, named after the prominent scientist Alexander Zhukovsky, Nikolai Zhukovsky. Your safety and comfort are our priority. My colleagues and I will do our best to ensure that you have a pleasant flight. We extend our appreciation to the elite levels members and frequent flyer programs of SkyTeam Alliance for being regular customers of Aeroflot. Thank you. С каким направлением слетаем? 02 или это самое 20? Смотри, ты же в этом разбираешься. Спокойненько. Слева, а 20 справа. 0220Б написано. 02 слева, 20 справа. Если выравнивается, а скорее всего влево, значит он 02 слетает. Ну да, видишь, налево уходим. Контрол стекла, Дамы и господа, наш самолет готов к взлету. Пожалуйста, убедитесь, что все электронные устройства убраны, спинки кресел в вертикальном положении, столик убран. Желаем вам приятного полета. Ladies and gentlemen, we are preparing for takeoff. Please ensure that all electronic devices are turned to flight mode or switch off. Your seatbelt is fastened, your seatbelt in a correct position, and straight over with still to wish you a pleasant flight.